Добрый день. Добрый, день. Добрый день. Местное телевидение. А проводить мне тут экскурсию? Не, да. И... Нет, все нормально. Смотри, э, здесь у нас как бы вот такой мини-музейчик. Это даже не могу сказать точно, какого-то 70... Я даже не видел такого. Это, <говорит> по-моему, 84-й год, вот. это 76-й вообще на, на кассетах приставок. Класс. Это вообще очень-очень очень. э, Коллекция здесь комиксов DC-шных и Марвеловских. Э, коллекция Final Fantasy неплохая тоже. Реально коллекционные издания там. Такие... Э, реализация есть? Конечно. Это прям с она... книгами. Да, оно нереально крутое. <звёзд> все переливается. Да. Игроки. Честно, я не играл в Final Fantasy, но я, Су... судя по этому самому, ты понял, оно так именно выглядит. На все сто можно. Сказать. <звёзд> Класс. PlayStation. PlayStation. А что вот это, да. кстати? Это такое? А вот это, это Wi-Fi приставка PlayStation 3. Работает по на Wi-Fi для Tekken 6. Да 9. ты что вообще? Ну на, я на, думала, на eBay. На 80 годов. Это, нет, это свежая штука <с по wi Fi работает на eBay около 100 евро стоит. Надо Ведь, с... Вот эту ребята находились 250 евро на eBay. Надо да. сделать небольшие таблички с годами. Возможно, да. То есть я сам же говоря, не, не, не знаю, кого на... Это приставочка для Atari, для Flight Simulator и для мух. Правильно? Так, а тут что? PlayStation. Первая Он... новая вообще. То есть она ее скр... скр... коробки на много... достали. Ну, вот такое не, не, сильно пока здесь заполнено. Комиксы. Тейкен. Комнаты можно глянуть есть. или там заняты? Там... Можно на секунду смотреть на телевидение. Кто идет? Конечно же, на проигрывается. Здесь у нас 4, то есть это диагональ

Делай свою проверку. Через свою проверку делай. Ходи. Просыпается, город. Спайдермен Реально круто такой. Да город просыпается без игрока номер один. Игрок номер один у вас. Класс. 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 Может? <coughs> Класс. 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 Да, можно. А это что такое? Автомат стола для PlayStation номер три. А, это бас. А кто у тебя в руках бас? я в жизни пропустил, оказывается. То есть есть специальные игры, Killzone, еще там куча Гострекон, да, то есть и прям на плазме Прямо на плазме валишь, да, у нас есть специальная комната для этих симуляторов. Крутяк. Здесь стоит PlayStation 3. Это мешки выкидываются. Ну и здесь как бы, спортивные игры. Есть <св> теннис, <св> волейбол, тартс, бои на мячах, ладиаторские бои. Ну очень куча, короче, веселых игр. Ну и Killzone, и Ghost у нас есть. Так что, окей. Класс. Здесь это пати как бы называется. Здесь будет стоять еще какие если знаешь, такая штука. А, а, гитары, гитара, барабаны. Все, барабаны. Да, ну и скорее всего это танцевальная программа здесь будет стоять. Но пока еще мы не закупили, потому что. Клево. Ну, все будет. Ну и здесь тоже, в принципе, стандартная комната. Ребят, можно на секундочку. Я извиняюсь, у нас Тел телевидение. Привет. А, здесь, в принципе, все знакомые Стандартная комната. Самая-самая простая. PlayStation 3. Ладно, не забили. Класс. Короче, Развиваемся, работаем. Будет еще куча интересных игр. Ну, в общем, я желаю вам только процветания, а мы всячески будем вас поддерживать. Вот настольный, можешь еще А, я так даже не заметил. Да, то есть в том зале в 10 гривен человека в час. Сел компанией. Понял. Вы выбрали игру и валить. Понял. Класс. Все. А Спасибо. Всё. Главное такое. Музей, да, уже все сняли. Спасибо вам.